номер секретарь комиссии Шанды БСВ не выполняет положенные функции секретаря. Более того, на 10 последних, на 10 последних он носит деструктив. Задает глупые, ненужные вопросы, тем оттягивая время заседания заседаний и срыв и недееспособность комиссии. Постоянно во время заседания. Постоянно во время заседания без причины выходит из зала заседаний, оставляя комиссию без секретаря. В связи с этим прошу применить дисциплинарное взыскание как член ОВК, труд которого оплачивается из бюджета. Направить в СИК Украине представление недобросовестного выполнения Шанты БСВ должностных обязанностей секретаря АИК номер 48. Вот, есть, да. Пожалуйста, Соломон Савченович, я вас, вас лучше. Прокомментируйте свое. Ну, я думаю, что то, что написано, все свидетели тому, но что я не написал, скажу так. статья 36, пункт 3. Мы все принимали присягу. Текст присяги здесь записан. Конечно, может, тот, кто забыл, что он подписывал, может прочесть. Сергей Владимирович явно беспардонно выполняет заказы политической силы. Я против этого, потому что вот это называется игнорирование и наплевательское отношений на, на работу окружной миссии. Я тоже могу требовать то, что требует партия, но мы все подписались под тем, что мы будем исполнять конституцию за... Что это за ерунда? Что это за, за дикие э, да. возгласы? Что сегодня, сегодня, ну, смотрите, мы сегодня голосуем за исправление, то, что, ну, тут, наверное, и ребенку понятно, че, люди, ночь, писавшие протоколы, пишут вместо 990. Он против голосует. Но это, это смешно и стыдно. Взрослый человек, от которого прошло какое-то указание. Но это что? Нормально. Это что за детские игры? Это что за ерунда? Я, я вот его не, не поймаю. Потому я требую, Иван Иванович, поставьте на, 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 на голосование, чтобы члены комиссии здравые проголосовали. И я требую, чтобы к нему было применено дисциплинарное. Он не заслуживает тех денег, которые государство тратит на его работу, которую он не делает. За него делает Лена эту работу. А он получает деньги бесстыдно. Бесстыдно. Спасибо, за Александрович. Кто еще еще комиссии? Да? Александр пожалуйста. Я хочу высказаться, спасибо, что окружной комиссии напомнить, да, что посещение вообще заседаний, принятие участия да, в этом заседании, это наше, это не наше желание, это наша обязанность, да? так как мы работаем в окружной комиссии. И хочу обратить внимание на недопустимость тех фактов, когда э, член окружной комиссии вот, либо не является заседание, либо покидает его, когда он считает нужным. Да? Потому что здесь уже звучат в зале определенные возгласы да? по поводу 31 числа. Так вот, я еще раз хочу обратить внимание и председателя в первую очередь. О том, что 31 числа Сергей Владимирович покинул заседание, да, вернулся сюда в пол 12 ночи это уже было, да, потому что это ночью. И какие-то подвигал определенные требования. Я тоже считаю это недопустимым такую работу... И отсутствие членов комиссии Анастасии Игоревны Прониной и Литвиненко, Витвине... правильно? Да, и Литвинент Виталий Павлович, я тоже считаю недопустимым. Вот прошу это учесть при принятии решения по тому вопросу, к которому обратился Соломон Самсонович. Спасибо, Александр Игоревич. Так, дальше. А 30 -го числа вообще? 11, 11. да. А 60 -го числа, когда, когда, у нас шло непрерывное заседание, да, мы уходили отдохнуть, мы уходили там покушать или еще что-то, но все равно мы возвращались, и все, вся комиссия, э, кроме Анастасии, но ну она там то ли болела, то ли она уезжала куда-то. А Сергей Владимирович проигнорировал вообще не явился. В течение, э, на протяжении всего процесса приходишь, а где Шадыба? Пошел домой протокол писать. Скажите, пожалуйста, что это? Это, конечно, попустительство и председателя тоже это Ужной избирательной комиссии он давал ему такую славинку, а что либо этим пользовался, где он там писал, что он писал. Протоколы приходили всегда нам, мы получали с опозданием. Документация, которая готовилась на, я уже только что говорила, на заседаниях окружной комиссии, была из ряда вон С опозданием вот. приходили постановы и протоколы. И текущие тоже. 11, что ему давали всего 45 минут на то, чтобы подготовиться. Вы меня извините. У вас, если на то пошло, все заготовки уже там были. Там, даже если у вас какой-то возникал вопрос новый, то для этого буквально на нашей технике сейчас там буквально 30 минут. А все остальные изменения, дополнения, все это уже было, там только надо было. А вот что же было там? Повестка дня э, номер 7 от 16 октября, а потом появляется повестка дня номер э, 9, это 6 от э, 15. В общем, короче говоря, скажу, нет добросовестного отношения прочих. А вот можно спросить, почему этот вопрос был только сейчас? Были на заседаниях? Раньше это никого не возмущало. Вопрос, подождите, вопрос это кому? Вы сейчас кому задаете вопрос? Конкретно. Выступающие. Вот кто недоволен. Ну пусть ну, заявляет. Давайте, кто давайте, заявляет, Кто заявление? Анастасия да, сейчас вопрос, задает Мила. Давайте я отвечу. Павловна. Хорошо, вот выступали предыдущие Нет, товарищи, кто так на Я отвечу, хорошо. А можно да. я до конца скажу? Да, вот они Нет. выступали, они сказали. Можно было выступить на заседании. Вот, вот Соломон... Вы задавайте вопросы, вы же не Хорошо, на меня. я тоже готов ответить. ответить. Соломону сам сейчас все вы сами все везде на, на, всех заседаниях была а руть, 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 руть. Хорошо. А Сергей Владимирович работал хорошо. Сегодня, а Лёдмил, работал, сегодня, работал. сегодня это возникает вопрос. Ваша Сергей я постоянно на всех заседаниях все время. Секунд, нет, давайте да, общем, сейчас, секундочку. Извините, Значит, я сейчас, я сейчас, я сейчас, я сейчас я Это да, мое личное да, пожалуйста, конечно, вы же как член комиссии имеете. Просто не я вас я я немножко поправлю сразу же, сейчас Соломон Сартуи ответит. Но никто никогда из членов комиссии, из комиссии никогда никто не говорит, что Сергей Владимирович работает хорошо. Все. Соломон Савцов, начало слово. Я всегда говорил, но сегодня уже верх цинизма. Когда человек говорит, что он ушел с 20 20 часов 26 минут. 20-26. Когда мы уже в 20, вы во сколько приехали? 31 часа. 31 ну, да? Я запоминаюсь. Значит, да. точную цифру. 20. Так что я, простите. До 8 часов мы уже стали подписывать. -10 часов. 22 часа что-то вот такое. Вот. Нет, я приехала раньше. Она раньше приехала. Она после 8 сразу приехала. А мы уже... Двух часов не было дня, вы ушли. Да, да. Вы сказали, я иду писать лекарную думку. Нет, так Не так не Два, Два часа я до Ладно, я... хорошо, все, все, все я, все. вы ответили. Давайте следствие здесь не проводим. Я хочу ответить. Александр, Александр, Александр Ильич, а ответьте. Все, Соломон спасибо, вы ответили. Александр Ирослав. я, я, ответили. Поднял, я поднял вопрос об отсутствии а. Сергея Владимировича 31 числа, частичное заседание и двух других членов тоже 31 числа. Но простите, мы же после 31 не, не собирались. Но я раньше не мог предсказать это, да, и задать раньше свой вопрос, и высказать свои негодования. Потом как это произошло на последнем заседании, но я сегодня, сразу же на следующем, оперативно, реагирую, обращаю еще раз на этот вопрос. Внимание, еще раз. Как это я не был на заседании, я, я тебе против, вы, сказал 31 вы числа. Вы слышите, я сказал, что это. Сергей, я, я объявил всем, во все услышания. Да. Между прочим, Иван Иванович сказал, что сейчас где вот делаем технический перерыв, пока распечатываются протоколы, я сказал, что я иду писать прямом духу. Это значит, меня не было на заседании. Ну, а вы, я вы, не голосовал. Мы не зашли в 9-10 сколько нужно было да. Я не хочу даже Сейчас, я секундочку, я, Еще, все, стоп, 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 Сергей Владимирович. Сергей Владимирович, стоп, я предлагаю сейчас сделать перерыв могу, в рассмотрении этого а, вопроса и принять комиссию 140 о, 11. Да, да, да,